Здравствуйте, меня зовут Вячеслав Зиновьев. Мы продолжаем выкладывать каменную печь из талька-магнезита. После внутренней части монтажа топки, топка у нас из талька-магнезита выложена, не шамотный кирпич, а из этого же камня. И выложили сейчас два ряда над подом, над волосниковой решеткой, которую, кстати, тоже установили. И она будет с регулировкой, то есть будет закрывать подачу воздуха в топку, это по финскому варианту, то есть здесь имеется штырь с резьбой, который закручивается к колосниковой чугунной решетке, и если мы увидим, сверху посмотрим, то она буквально на пару сантимов ходит вперед и назад, тем самым закрывая подачу воздуха с поддувальной части печи. Здесь имеется зольный ящик, это для удобства, для того, чтобы можно было выгребать замок. И, также здесь мы закрепили скобами под каждую деталь, металлическими полосами, мы видим, здесь имеется, вырез специальный на определенную глубину, и полосами мы крепим эти все детали, которые соединяются у нас между собой. В торцах мы проклеиваем специальным составом клей. И следующим, и сейчас мы, готовим установку топочной дверцы, то есть она имеет рамку, из, каркас металлический, вокруг этой дверцы имеется, и крепежные болты имеются, которые уже пойдут в саму талько-магнезитную, опорными стенками печи. И сейчас уже будем ее устанавливать. По форме она такая красивая у нас, так же, как и форма печи. И сейчас будем ее устанавливать и делать стяжку ремнями. Спасибо.